Ну, дизайн меня интересовал довольно давно, еще там, наверное, со времен школы. Я всегда я, там тайно завидовал ребятам, которые ставили музыку на вечеринках и всегда были любимцами публики. Там накопилась какая-то интересная музыка, и я решил ее отыграть. Вот. Ну, и как-то так получилось, что сыграл раз, сыграл два, сыграл три. Так как-то втянулся в это все движение, познакомился с диджеями, познакомился с какими то продюсерами, которые пишут музыку. Интересный трек, который мне захочется отыграть в клубе, я могу услышать в любом месте. Будь то там маршрутка, будь то там рабочее место, еще где-то. Везде, где я слушаю музыку, если меня... Пробирает такая дрожь, знаешь, по телу трека, такие мурашки даже, типа, я понимаю, вот это классный трек, его надо по-любому поставить на вечеринке. Тогда я уже выйду на уровень написания своих своих треков, которые будут нравиться людям, тогда я смогу уже там с гордостью сказать, что да, я там делаю что-то именно полезное, что можно... Там, не только играть для своих друзей там, или в каких-то локальных вечеринках, а с, эти, с этой музыкой можно э, просто куда-то ехать, там, ее, если будут брать какие-то лейбы, там, записывать, то я буду, конечно, за поехать за границу, поиграть, почему нет, с удовольствием.